Иван Петрович стоял на пороге своего дома, в старом дворе, где трещали застывшие капли росы на скатах крыши. Было начало октября, но солнце уже пробивало облака, мягко касаясь окон с соседом Еленой Николаевной. Печка ее старой кухни подбрасывала аромат свежей выпечки, пирожков с яблоком, как в детстве. Иван Петрович, седой, с морщинками у глаз, с тихим голосом, который помнит песни молодости. Каждый день он выходит утром, чтобы принести воду из колонки, посидеть на скамейке, погладить свою старую собачку, барсука. Жизнь его течет размеренно, работа на заводе, семья, дети уехали в другой город, пожила она с женой, Марией Сергеевной, вдвоем теперь. Мария Сергеевна проснулась раньше, завтрак готов, за окнами пасмурно, но в душе теплая надежда, что сегодня будет немного по-другому. Они с Иваном Петровичем не ждали оглушительных перемен, просто дня, в котором сердце согреется от чьей-то доброты. Дефис. Часть 2. Случай на улице. Однажды утром, около 9 часов, когда еще не разгорелось движение машин, и прохожие спешили не торопясь, они вышли на обеденный рынок, Мария Сергеевна собиралась купить свежую капусту, молодой картофель, зеленый лук. Иван Петрович присоединился к ней, хотя знал, что спина может сегодня побаливать, но хотел идти рядом. У прилавков стояло много людей, продавцы кричали «бери скорей», кабачки сладкие, огурцы свежие. Шум, голоса, запахи травы, молока, хлеба, специи. Все как всегда. В этот момент неподалеку произошел шум, женщина, молодая, одетая в белое, с ярким желтым платком, была окружена несколькими мужчинами в форме, полицейскими. Один из них, высокий, с серьезным лицом, держал за ноги женщину, другие пытались удержать руки. Прохожие замирали, несколько человек отошли в сторону, кто-то снял платок, чтобы прикрыть рот, кто-то содрогнулся. Мария Сергеевна и Иван Петрович остановились. «Что же здесь происходит?» – спросила Мария тихо, почти шепотом, потому что не хотелось тревожить эту странную сцену. Подойдя ближе, они увидели, что женщина кричала от боли, ее ноги были подняты, руки скручены. Полицейский, высокий, словно не замечал ее воплей, словно исполнял давно выученную роль. Прохожие шептали, она, просто девушка, наверное, ворованное что-то. Может, сумку взяла, может, обманула кого-то. И все, с подозрениями и страхом. Дефис. Часть 3. Первое движение души. Иван Петрович ощутил, как сердце у него сжалось. Он вспомнил, как в молодости защищал слабых, как отец ему говорил, если видишь несправедливость, не проходи мимо. «Подожди», — сказал он Марии Сергеевне, — «пойдем, посмотрим, может, она не виновата». Мария Сергеевна кивнула, тихо вздохнула, дрожь в ее руках. Они подошли ближе. Девушка кричала, не просто от боли, но от ужаса, «Не отнимайте у меня ребенка». Эта фраза «мама кричит» застряла в воздухе, как колючка. Полицейский с ногами не слушал. Его голос звучал холодно, «Вы останавливайтесь. Не вмешивайтесь». Другой офицер дергал за руку девушки, она с усилием отталкивала. Толпа чуть отступила, обступила издалека. Дефис. Часть 4. Истина пробивается сквозь страх. Иван Петрович, тихо, спокойно, сказал полицейским, «Постойте, товарищи, может быть, мы чего-то не знаем». Он снял очки, протер глаза, старые слезы памяти. Мария Сергеевна стояла рядом, держась за руку мужа, ее голос дрожал. Девушка все еще кричала «Моего ребенка». Тогда один из полицейских, младший, остановился, посмотрел на ее глаза, на ее лицо. Что-то в ее глазах не было злобы, не было жадности. Было отчаяние, было страх за маленькую жизнь где-то. Иван Петрович шагнул вперед, спокойно, не агрессивно. «Покажите, пожалуйста, документ, если есть». «Скажите, что случилось?» Полицейский с ногами на мгновение замер. Тишина повисла между людьми. Девушка заплакала, тихие слезы, но решимость тоже была в ее голосе. «Я, Ольга Иванова. Я не украла, я просто забираю моего сына». Она показала фото на телефоне, маленький мальчик, лет 3-4. Полицейский младший посмотрел, другой чуть нахмурился. Дефис. Часть 5. Отголоски прошлого.
Мария Сергеевна вспомнила, как много лет назад сама была в похожей ситуации, когда ее племянник исчез, когда нуждалась в помощи. Как тогда люди проходили мимо, боясь вмешаться. Как сердце трепетало от тревоги. «Мы все были детьми, все мы плакали», — подумала она. Иван Петрович вспомнил отца, который учил: «Не суди человека, пока не узнаешь правды». Его голос вспоминался в тишине этого рынка, в лице Ольги, стоящих вокруг. Дефис. Часть 6. Слова, что меняют все. Ольга снова заговорила: «Мой сын, моя мать умерла, я должна забрать его от приюта, у них нет правовой бумаги, но я мать». Ее голос дрожал, слова списывались тремором, не от слабости, а от чрезмерной боли. Полицейский высокий посмотрел на фотографии, на свидетельства, которые она принесла, на документы, что она держит в руках, свидетельства о рождении, справки, печати. Все было аккуратно, все было настоящим. Он отпустил ее ноги, отпустил ее руки. Толпа затаила дыхание. Дефис. Часть 7. Момент признания. Младший полицейский сказал тихо: «Извините, мы ошиблись». Его голос не был громок, он был наполнен сожалением. Старший офицер вскочил, посмотрел на Ольгу, на бумаги, на фото, потом вынул мобильный телефон, позвонил куда-то, сказал, что все в порядке, что женщина действительно мать ребенка, что приют допустил ошибку. Мария Сергеевна почувствовала, как сердце ее бьется чаще, как внутри что-то растаяло. Иван Петрович тихо взял ее за руку, пахло яблоками, пахло хлебом, пахло надеждой. Ольга тихо плакала, не от стыда, но от облегчения. Маленький гул толпы затих, люди начали подходить ближе, интересоваться, кто она такая, откуда пришла, как получилось, что ее мать умерла, что приют удерживал сына без права матери вернуть. Дефис. Часть 8. Отворенные двери сердца. Иван Петрович выступил: «Я вижу, что вы добросовестны. Я вижу, что правда на вашей стороне». Он поклонился чуть головой, Мария Сергеевна улыбнулась, хотя слезы были на ее щеках. Соседи, прохожие, продавцы, все подошли, чтобы поддержать. Одна женщина из толпы, старушка с седыми волосами, ее звали Анна Ивановна, взяла Ольгу за локоть, сказала: «Дочь моя, пойдем со мной чай пить, пусть успокоишься». Можно ли было чувствовать большее облегчение, чем когда кто-то протягивает руку, предлагает просто чашку чая? Да, так и начинается доброта. Дефис. Часть 9. Время пути домой. Ольга согласилась. С Иваном Петровичем, Марией Сергеевной, Анной Ивановной они вместе шли по узкой улице, где листья шуршали под ногами, как будто шепотом говорили: «Прощение есть, добро есть». Золотистые листья, напоминание, что осень уже, что время уходит, что жизнь коротка, что каждый миг ценен. В доме Анны Ивановны пахло крепким чаем, липким медом и пирогом с вишней. Ольга сидела, дрожа, прижимая к себе фото сына, ей предлагали теплую еду, слушали ее слова, ее страх, ее любовь. Иван Петрович тихо с улыбкой сказал: «Не бойся, Ольга, все будет хорошо». Мария Сергеевна подала руку, Анна Ивановна принесла плед, покрыв плечи девушки, сделав ее чуть ближе к теплу. Дефис. Часть 10. Ночные мысли. Ночью, когда все стихло, Ольга сидела на кровати, слушая капли дождя по оконному стеклу, держала фотографию сына, шепотом рассказывала ему о доме, о теплом чае, о доброте незнакомцев. Она замерла от чувства. Что она думала? Что мир жесткий, что люди не остановятся. А сегодня вдвоем с Иваном Петровичем, с Марией Сергеевной и Анной Ивановной она почувствовала, что не одна. Что любовь и доброта существуют. Дефис. Часть 11. Утро после. Утром Иван Петрович пришел с корзиной свежей выпечки. Он стучал в дверь Анны Ивановны, предложил немного хлеба для чая. Ольга открыла дверь, сонная, с темными кругами под глазами. Но глаза ее сияли. Они все вместе завтракали на маленькой кухне. Свет падал через занавески, через стекла, через слегка просроченный запах утреннего кофе. Дети-соседи приносили яблоки, кто-то сказал, что видел приют, что разрешат Ольге вернуть сына официально. Соседи объединились, кто юридическую консультацию даст, кто продукты подкинет, кто просто будет рядом, поговорить, обнять, поддержать.
Часть 12. Признание и прощение. Полицейские пришли с бумагами, извинениями официальными. Ольга стояла, дрожа, но с достоинством. Она посмотрела в глаза старшего офицера, сказала «спасибо», тихо, но со всей силой, которую могло вместить ее сердце. «Спасибо, что вы слушали. Спасибо, что поверили». Они говорили о законах, о приютах, о справедливости. Но больше всего о человечности. Полицейский высокий сказал «я ошибся». И в этих словах было столько боли, столько масштаба ответственности. Иван Петрович сидел, слушал, улыбался чуть, слезы собирались в уголках его глаз. Часть 13. Что осталось? Ольга получила все документы, ей вернули сына. Он приехал, маленький, с тусклыми глазами на первых встречах, потому что много дней не знал, где мама. Но в тот момент, когда он увидел ее, бросился в объятия, и слезы радости были у обоих. Мария Сергеевна с Иваном Петровичем стояли чуть в сторонке, наблюдали, как мать и сын, долгое время разделенные, снова обретают друг друга. Соседи аплодировали тихо, кто-то плакал, кто-то улыбался, просто от того, что добро побеждает страх. Часть 14. Мудрость времени. Иван Петрович подумал, вот что значит быть человеком. Не титул, не власть, не страх, а способность остановиться, посмотреть другому в глаза, почувствовать. Мария Сергеевна вспомнила, как в ее молодости мать ей говорила «не останавливайся, если видишь беду». Именно эта фраза сейчас звучала в душе у многих. Анна Ивановна, седая и мудрая, тихо сказала «мы не знаем, каким бывает путь другого человека. Мы знаем одно – дружба, любовь, помощь, они всегда нужны». Часть 15. Закат. Закат был легким. Солнце опускалось за деревья, золотистые лучи прощались с небом, домашний свет загорелись в окнах, кот громко мурлыкал, барсук, старая собачка Иванова, притаился у ног Ивана Петровича. Ольга укладывала сына спать. Теплое одеяло, шепот «мама здесь». Он прижался. Она плакала чуть-чуть, от радости, от облегчения. Часть 16. Утро новой жизни. С рассветом, когда небо еще бледное голубое, Мария Сергеевна вышла на крыльцо с чашкой чая, вздохнула полной грудью. Мир был тихим, мир был живым. Иван Петрович вышел рядом, они слушали пение птиц, запах чистого хлеба, шум ветра в кронах деревьев. Ольга, с сыном за руку, проходила мимо, ее глаза встречались с глазами Марии Сергеевны. Не говорили много, улыбка, кивок. В этой улыбке благодарность, но и обещание любить, защищать. Часть 17. Осень и семена добра. Осень шуршала листьями, магнитно наполненная золотом. Кажется, все вокруг говорит, дни проходят, вечера коротки, но добро остается. Семена, посеянные в сердце одного человека, могут прорасти в другом. Мария Сергеевна посадила цветы у своего окна, бархотки, астры. Иван Петрович помог. Ольга пришла, сын сидел на лавочке, рисуя палочкой на земле домик, маму, солнце. Часть 18. Что они думали, и что оказалось? Они думали, что она просто девушка, может быть, без документов, может быть, обманщица. Они думали, что полиция все знает, все проверит, все решит. Но правда оказалась другой, она – мать, которая потеряла, которая боролась, которая жила в страхе, но не переставала любить. Правда оставила полицию без слов, потому что истинная сила не в принуждении, а в понимании, не в подозрении, а в доверии, не в наказании, а в прощении. Часть заключительная. Добро, что бесшумно живет в нас. Когда вечерняя заря коснулась горизонта, Иван Петрович и Мария Сергеевна сидели на веранде, пили слабый чай, вспоминали. Они не были героями, не искали признания, они просто люди, которые не смогли пройти мимо. С их доброты, маленькой, тихой, не на показ, началась перемена. Для Ольги, для ее сына, для полицейских, для всей толпы, купившей яблоки, продавцов, прохожих. Мудрость, которую они носили в сердце, когда видишь слезы, не путай их с виновностью, когда слышишь крик, спроси, почему, когда видишь отчаяние, поделись теплом.
И пусть каждый день будет началом маленького чуда. Пусть каждый из нас сможет остановиться, взглянуть, помочь.